Владимир Уйба предложил поддержать беременных и молодых мам бесплатным жильем и хорошей работой. Об этом он заявил на первом заседании Совета при главе республики по сохранению и укреплению традиционно духовно-нравственных ценностей. В прошлом году в Коми родилось на 800 малышей меньше, чем в 2021. Демографическая проблема – одна из самых острых в регионе, признал Владимир Уйба. И ключевая задача сейчас – создать достойные условия для рождения и воспитания детей. Подробности у Алексея Корчмы. Больше детей, больше домов, больше работы. Новая формула существования русского государства, своего рода это национальная доктрина, была озвучена в Сыктывкаре на апрельской конференции Всемирного Русского Народного Собора. Объединение общества, сохранение традиционных духовно-нравственных ценностей, патриотическое воспитание молодежи – вот на чем необходимо сосредоточить усилия в непростое для нашей страны время. Глава государства определил традиционные ценности как нравственные ориентиры, формирующие мировоззрение граждан России, передаваемые от поколения к поколению, лежащие в основе общероссийской гражданской идентичности и единого культурного пространства страны, укрепляющее гражданское единство, нашедшее свое уникальное самобытное проявление в духовном, историческом, культурном развитии многонационального народа России. Новую национальную доктрину рассматривают на первом заседании Совета при главе Коми по сохранению и укреплению традиционных духовно-нравственных ценностей. Такие советы по поручению Владимира Путина создают в каждом регионе России. Пора вернуться к своим лучшим практикам, наработанным еще в Советском Союзе, уверен Владимир Уйба, и покончить, наконец, с либеральными течениями. Для России они враждебны и губительны. После того, как случился развал Советского Союза и пошла эта катавасия совсем с образованием, со всем остальным, мы где-то попытались посчитать, сколько же времени прошло, когда мы первый раз подняли вопрос о возрождении, что ли, русского мира во всем вот этом традиционном многообразии. И, я, например, вспомнил 32 года. И, может быть, тогда еще не до конца понимая всей глубины падения вот в эту вот, как вы, Владимир Ильич, сказали, либеральную бездну, да, мы пытались как-то обозначить, воззвать к сознанию сограждан вот эти вот истории, что необходимо как-то вернуться и посмотреть на самих себя. В своем докладе Владимир Уйба расставляет приоритеты. Главное для республики – демография. В прошлом году в Коми родилось на 800 детей меньше, чем в 2021. Нет работы, нет жилья, отговаривает отец ребенка либо семья. Мол, зачем плодить нищету? Вот основные причины, по которым женщина идет на аборт. Когда складываешь вот всю эту архитектуру, в кавычках, принятия решения женщиной идти аборт, а по сути совершать самый страшный грех, где-то убийство, понимаешь, что на самом-то деле женщина в данном случае заложница. И роль общества и роль государства в том, чтобы ее не толкать к этому смертному греху, она очень велика. Для поддержки материнства и детства нужна особая программа, уверен Владимир Уйба. На время вынашивания ребенка женщине надо платить достойную зарплату, потому что это тяжелая работа. И после родов надо поддерживать семью финансово, а вместе с тем заранее обеспечить жильем. Это для того, чтобы у человека не было проблемы вообще, куда из роддома-то идти с ребенком. При рождении второго и третьего это другой совершенно подход, это уже квартиры. И здесь то же самое, я повторяю, что ничего мы сами не выдумаем, как только нужно будет изымать из бюджета средства на то, чтобы эту историю решать. Другого выхода, поверьте мне, никакого никто за нас не придумает. И никто нам не расскажет, как завтра вдруг у нас с вами все начнут принимать женщины решения не идти на аборт, а рожать, и вдруг демография у нас поднимется. На строительство малосемеек понадобится $1 миллиард рублей ежегодно. При рождении второго и последующих детей нужно рассматривать вопрос о предоставлении более вместительного жилья. Вместе с тем необходимо ужесточить наказание за понуждение женщины к аборту, как это уже сделано в Мордовии и Тверской области. Патриарх Кирилл призвал распространить эту практику на всю страну. И нужно вносить изменения в нормативно-правовую базу, в том числе и исключение из обязательного медицинского страхования абортов только за исключением тех, которые связаны с риском жизни, вынашивания
плода для жизни женщины. И это подтверждено медицинским заключением. Немало бед, наделанной в сфере образования. Пришло время исправлять ошибки, отметил Владимир Уйба. Необходимо вернуться к классическому образованию, используя советский опыт. Для нас это вопросы выживаемости нации. Мы все против абортов, мы против не только, чтобы было одно ЕГЭ, а чтобы были наши русские, российские исторические тесты при определении знаний студента или учащегося. Ну и, конечно, та тревога, которую выразил Владимир Викторович, да, претензии должны к тем, кто к нам поступает. Да. Наш двор не должен быть проходным. Здесь речь идет об ужесточении ответственности за нарушение и непринятие законов России мигрантами. Со своим уставом известно, в чужой монастырь не ходят. Владимир Уйба предложил высылать таких гостей домой, причем вместе с семьями. Эта мера скорее предупредительная. В Коми национальный вопрос остро не стоит. У нас вообще мирная республика Коми. Вот. Между прочим, знаете, с каких времен мирная? Она мирная даже со времен Первой Чеченской войны. После афганской, этих вот атмосфер там, да. А почему? Потому что как-то вот, видимо, в кавычках, в печальных кавычках, традиции ГУЛАГа как-то сложились паритеты, да, отношений между нациями. Сложилась на крови, сложилась формула уважения к другой вере, к другой культуре, да. Вот. И уж что-что, а это у нас, слава Богу. Главный муфтий республики Валиахмад Хазрат Гаязов назвал доклад Владимира Уйба историческим. Ценности, на которых заострил внимание глава Коми, важнейшие для ислама. А значит, их сохранение и укрепление – задача общая. Мы, мусульмане, же сами готовы внести свой посильный вклад в дело межрелигиозной толерантности в Республике Коми, защиту общества от социальных пороков, опираясь на установление исламского вероучения, которые наиболее остро запрещают такие пороки, как употребление алкоголя, наркотиков. Требует наше законодательство ислам хранить семейные устои, не допускает разврата, другого, половой распущенности, требует наше вероучение заботы о воспитании детей. Обеспеченность кадрами в образовании, медицине и культуре – еще один проблемный вопрос, вынесенный на Совет. Для молодых специалистов необходимо создавать достойные условия, чтобы после обучения они хотели вернуться и работать на благо республики. Кадров мало, в профессии нашей мужчин мало, да. Хочется, чтобы все-таки эта профессия тоже ценилась, потому что последние тенденции, почему-то считается, что это не мужская, да, направленность, что здесь сложно деньги зарабатывать. Вот. Поэтому я думаю, что надо и в этом направлении двигаться и показывать, что и культура очень важна для воспитания души и для воспитания нашей молодежи, и чтобы через культуру мы двигались к светлому и к прекрасному. При Совете по сохранению и укреплению традиционных духовно-нравственных ценностей созданы рабочие группы, которые разработают предложения, как решить кадровые и другие проблемные вопросы. Конкретные идеи от отрасли медицины, кстати, уже есть. Следующее заседание Совета состоится во второй декаде декабря. Алексей Корчма, Павел Люлянмин, телеканал Юрган.